Всем привет, это канал Effect Prism, и сегодня я вам покажу, как сделать вот такие крутые титры буквально за несколько минут, и что самое главное, в бесплатной версии DaVinci Resolve. Ну что ж, давайте приступать! Итак, я скачал вот такое вот видео, давайте добавим его на таймлайн, немножко подрежем. Я думаю, вот так и пусть будет вот так. Ставим Playhead на видео и переходим во вкладку Fusion. Начнем мы с того, что оттречим наше видео с помощью ноды Planar Tracker. Нажимаем Shift пробел и ищем ноду Planar Tracker. Добавляем ее в рабочую область. Теперь, для того, чтобы начать трекинг, нам необходимо установить референсный кадр. Делается он с помощью кнопки Set. Становитесь где-то в середину видео, потому что тречить лучше из середины. Таким образом мы минимизируем количество ошибок и улучшим качество трекинга. Нажимаем Set, у нас установился референсный кадр. Теперь в параметре Tracker выбираем Hybrid Point Area, это улучшит качество трекинга. И Motion Type, я на всякий случай всегда выбираю Translation, Rotation, Scale. Теперь необходимо выбрать область трекинга. Для удобства делайте ее прямоугольной. Например, можно выбрать вот так. И теперь нажимаем кнопку Track to End. Теперь, когда трекинг в одну сторону завершился, нам необходимо опять перейти в референсный кадр и оттречить наше видео в обратном направлении. Можно передвинуть Playhead мышкой, но есть способ проще, просто нажать кнопку Go, и у нас Playhead перейдет в референсный кадр автоматически. И теперь нажимаем кнопку Track to Start. Все, трекинг завершен. Теперь давайте подготовим текст, который мы будем добавлять на видео. Для этого перетаскиваем в рабочую область ноду Text Plus и напишем здесь, например, текст. Теперь мы находимся в первом кадре. Давайте напротив текстовой области поставим ключевой кадр, для того, чтобы дальше изменить нашу надпись. И перейдем, например, в 390 кадр, поставим также ключевой кадр и напишем внутри. Теперь перейдем, например, в 430 кадр и напишем окружение. Теперь давайте отобразим нашу ноду Text Plus в левом вьювере и посмотрим, что у нас получилось. Таким образом, ключевые кадры могут работать не только с теми параметрами, которые выражаются в некотором числовом значении, но и с текстом. Сейчас давайте поднастроим текст немножко, увеличим его размер и изменим цвет, например, на оранжевый. Сейчас давайте сделаем так, чтобы текст менялся не просто так, как сейчас, а с эффектом. Откроем Effects, перейдем в папку Templates и здесь в поиске введем Digital. И находим эффект Digital Glitch. Подключаем текст ко входу ноды Digital Glitch и отобразим ее в левом вьювере. Этот эффект достаточно ресурсоемкий, поэтому не удивляйтесь, если он не будет отрисовываться моментально. Давайте его немножечко подстроим, уменьшим ширину и высоту. Теперь, смотрите, у нас изменение текста происходит в 390 и в 430 кадре. Давайте, значит,
перейдем в 388 кадр и в ноде Digital Glitch поставим ширину и высоту на 0 и обозначим это ключевыми кадрами. Теперь перейдем в 390 кадр и поставим ширину и высоту допустим, вот так. Дальше перейдем в 392 кадр и опять же сбросим эти параметры на 0. Дальше следующее изменение текста у нас в 430 кадре, и здесь сделаем то же самое. Вернемся на 2 кадра назад, оставим нулевые параметры, перейдем в 430 кадр. Сделаем примерно так. И в 432 кадре снова поставим параметры на 0. Давайте посмотрим, что у нас получилось. Теперь текст меняется гораздо интереснее. Ну и теперь нам осталось просто добавить наш текст к видео. Для этого переходим в настройки ноды Planar Tracker и Operation Mode меняем с Track на Corner Pin. Теперь выход ноды Digital Glitch перетаскиваем к зеленому входу ноды Planar Tracker. И у нас появляется наш текст вот с такой рамкой. Сейчас он рисуется. Так, теперь нам нужно просто расположить наш текст так, чтобы он хорошо смотрелся в кадре. Немного уменьшим размер, потому что слово окружение оказалось длиннее, чем нужно. Ну что же, давайте посмотрим, что у нас получилось. Создается впечатление, как будто надпись находится прямо внутри этого леса, и она двигается вместе с окружением. Надеюсь, вам понравился такой эффект. Спасибо большое за просмотр. Всем пока.